Так, всем здорово, сейчас будет быстрый обзор двух посылок. Пришли прям в почтовый ящик. Так, это что такое? Ну это такая хрень. Вставляется USB. Вентилятор такой. На гибкой такой штуке. Прикольная такая хрень. Даже не знаю, как ее проверить. Наверное, в комп надо куда-нибудь воткнуть. Так, и следующее. Это, наверное, фонарик. А может и нет. Это кабеля. Да, это два кабеля, которые я заказывал. Сейчас посмотрим просто качество. Я их проверять не буду. Что там проверять? Наверняка они рабочие. Кабель такой мягкий, не то что кондовый какой-то. Сама USB вот эта штука, обычная. Обычный, короче, штекер. Провод мягкий. Вот это вот, так. Обычная. Ничего такого сверхъестественного. Длина где-то 80 сантиметров, по-моему. Не знаю, видно там вообще что-нибудь. Фигово, солнце отсвечивает. Вот. Два кабеля, они, короче, там пары продавались. 80 рублей, что там стоит. Вот, все, короче. И вот такая вот байдень. Байдень. Вот так вот одевается. И, короче, сейчас проверим. В комп воткну. Сейчас паузу нажму. Так, сейчас посмотрим. Достаточно мощная такая штука-то. Это у меня USB просто такое корявое. Довольно-таки мощная, короче. Обдув такой сильный. В общем, прикольно. Посмотрим, можно в пауэрбанк куда-нибудь втыкать или что-нибудь типа этого. Все, короче. Всем покеда. Штука прикольная.